Всем привет, дорогие друзья, с вами Масон. Сегодня обсудим такую очень важную и довольно сложную для понимания новичков тему, как многозадачность. В этом видео мы разберем не только, что такое многозадачность, но и те проблемы, которые оно решает, а также каким способом мы можем ее достичь. Видео подобного типа, такое долгое, с таким полным разбором, делается мной впервые. Если вы хотите, чтобы я продолжил работать в этом направлении и разобрал еще несколько сложных тем, то не поленитесь поставить лайк, а также поделиться этим видео с теми, кто в данный момент испытывает сложности в понимании этой темы. Итак, давайте начнем с того, что разберемся с некоторой основой для дальнейших разбирательств. Любой современный компьютер, независимо от его характеристик, устроен по принципам фон Неймана. Это наиболее общепринятая архитектура. Согласно ней, любой компьютер состоит из памяти, устройства управления, арифметика логического устройства и устройств ввода и вывода. Тут важно понимать, что, конечно, современные модели могут содержать несколько устройств ввода-вывода, несколько устройств памяти, десятки ядер процессоров, но суть это все равно не меняет. Ваш компьютер будет устроен по данным принципам. И тут, конечно же, появляется уже идея программирования. Если мы что-то можем ввести и что-то можем вывести, то информацию, проходящую через наш компьютер, можно как-то преобразовать. Например, ввести через клавиатуру какое-нибудь слово и попросить наш компьютер собрать из него анаграммы. В таком случае мы просто нагружаем его какой-то задачей. Таких задач может быть очень и очень много. Компьютер изначально выполнял такие задачи последовательно. Вот это очень важно. Языки программирования тогда представляли из себя набор машинных инструкций на таких вот перфокартах. Машина считывала эти перфокарты и проводила определенные вычисления, по итогу которых и выдавала уже результат. Такой подход слишком простой и не подходит для сложных и уж тем более параллельных задач. Таким образом, в архитектуре фон Неймана в общем случае можно разделить два вида задач – ввода-вывода (IO-bound) и вычисления (CPU-bound). Но в сегодняшнем мире одним из самых популярных видов приложений являются веб-приложения. Они сильно зависят от операций ввода и вывода. А значит, например, передача какой-то информации от пользователей к пользователю. Устройства такие ввода-вывода теперь представлены не только клавиатурой и экраном, а еще и мышкой, сетевой картой, а также различными другими портами, например, USB. С точки зрения сервера наиболее важным является именно интернет-протокол. Сервер может общаться с миллионами людей одновременно, и при этом каждый из них будет получать ответ довольно быстро. И вот тут мы понимаем важность распараллеливания задач, а точнее их одновременного и конкурентного выполнения. Особенно, что касается задач ввода и вывода, поскольку они наиболее постоянны. Если бы наш компьютер не умел выполнять более одной задачи ввода и вывода одновременно, то мы бы банально не смогли смотреть YouTube так, как делаем это сегодня. Так как же достигается такая скорость серверов, несмотря на их чудовищную загруженность? В синхронном предложении код исполняется последовательно. Следующая строка кода выполняется после завершения предыдущей, и в каждый момент времени происходит что-то одно. Любая достаточно длительная операция может блокировать наше приложение, и особенно часто это бывает, когда приложение ждет завершения ввода-вывода. Один из способов решения этой проблемы – ввести в программу конкурентность. Говоря по-простому, конкурентность позволяет одновременно выполнять более одной задачи. Но давайте теперь разберемся, каким именно образом это происходит. Изначально вообще процессор был создан для последовательного и синхронного выполнения задачи. Но, тем не менее, каким-то образом он способен работать и на несколько параллельных. Говоря, что две задачи выполняются конкурентно, мы немного лукавим. Дело в том, что мы имеем в виду, что они работают в одно и то же время. Взять, к примеру, пекаря, выпекающего два разных торта. Чтобы их испечь, нужно сначала разогреть духовку. Разогрев, кстати, может занимать десятки минут. Это зависит от духовки и требуемой температуры, рецептуры. Но нам не обязательно ждать, пока духовка нагреется. Это очень хорошо, потому что в это время можно заниматься другими делами. Например, смешать муку с сахаром и вбить в тесто яйца. Это можно делать, пока духовка звуковым сигналом не известит нас о том, что уже нагрелась. Например, мы не хотим себя ограничивать тем, что приступать ко второму торту можно только после готовности первого. Ничто не мешает нам замесить тесто для одного торта, положить его в миксер и начать готовить вторую порцию, пока первая взбивается. В этой модели мы переключаемся между разными задачами конкурентно. Такое переключение – пример конкурентного поведения. Хотя конкурентность и подразумевает, что несколько задач выполняются одновременно, это еще не значит, что они выполняются параллельно.
Говоря о параллельной работе, мы имеем в виду, что две или более задач не просто квантуются, а именно выполняются строго в одно и то же время. Возвращаясь к примеру с тортами, представьте, что мы призвали на помощь второго пекаря. В этом случае мы можем трудиться над первым тортом, а помощник будет заниматься вторым. Два человека, готовящих тесто, работают параллельно, потому что одновременно делают два разных дела. Подытоживая, можно сказать, конкурентность означает, что две задачи выполняются одновременно и могут конкурировать за ресурсы компьютера. Многопоточное приложение, работающее на многоядерной машине, является и конкурентным, и параллельным. В этом случае имеется несколько задач, работающих одновременно, и два ядра, независимо исполняющие код этих задач. Но многозадачность допускает также наличие нескольких задач, работающих конкурентно, но так, что в каждый момент времени выполняется всего лишь одна. Это достигается программно, с помощью квантования времени процессора, в то время как параллелизм достигается аппаратно. В современном мире многозадачность встречается повсеместно. Мы обсудим два основных вида многозадачности – вытесняющую и кооперативную. В случае вытесняющей мы позволяем операционной системе самой определять, как квантовать время процессора и выполнять переключения между двумя конкурентными задачами. В случае же кооперативной многозадачности мы позволяем приложениям самим определять, когда уступать время выполнения другим. Грубо говоря, в вытесняющей многозадачности переключение между задачами осуществляет оперативная система, а в случае кооперативной – сами приложения. Думаю, может быть интуитивно понятно, что вторая имеет массу преимуществ перед первой. Во-первых, кооперативная многозадачность потребляет меньше ресурсов. Когда операционной системе нужно переключиться между потоками или процессами, мы говорим, что имеет место контекстное переключение. Это очень трудоемкая операция, потому что операционная система должна сохранить всю информацию о работающем процессе или же потоке, чтобы потом его можно было возобновить. Но второе преимущество кооперативной многозадачности – это гранулярность. Операционная система приостанавливает поток или процесс в соответствии со своим алгоритмом планирования, но выбранный для этого момент далеко не всегда оптимален. В случае кооперативной многозадачности мы явно помечаем точки, в которых приостановить задачу наиболее выгодно. Это дает выигрыш в эффективности, потому что мы переключаем задачи именно в тот момент, когда это нужно. Итак, друзья, вы уловили тренд? Сначала мы говорили о каких-то процессорах и конкурентности с параллельностью, затем поговорили о многозадачности. Так что, думаю, стоит продолжить этот тренд на повышение уровня абстракций и перейти к следующему, уже уровню Python, ведь нужно поговорить о процессах, потоках, многопоточности и многопроцессности. Процессом называется работающее приложение, которому выделена область памяти, недоступная другим приложениям. Пример создания Python-процесса – запуск какого-нибудь простого приложения Hello World. На одной машине может работать несколько процессов. Если машина оснащена процессором с несколькими ядрами, то несколько процессов могут работать одновременно, то есть параллельно. Если процессор имеет только одно ядро, то все равно можно выполнять несколько приложений конкурентно, но уже с применением квантования времени. При использовании квантования операционная система будет автоматически вытеснять работающий процесс по истечении некоторого промежутка времени и передавать процессор другому процессу. Алгоритмы, определяющие, в какой момент переключать процессы, зависят от операционной системы. А вот потоки можно представлять себе как облегченные процессы. Кроме того, это наименьшая единица выполнения, которая может управляться операционной системой. У потоков нет своей памяти. Они пользуются памятью создавшего их процесса. Потоки ассоциированы с процессом, создавшим их. С каждым процессом всегда ассоциирован по меньшей мере один поток, обычно называемый главным. Потоки, как и процессы, могут работать параллельно на многоядерном процессоре, и операционная система может переключаться между ними с помощью квантования времени. Обычное Python-приложение создает процесс и главный поток, который отвечает за его выполнение. А вот теперь стоит поговорить о наболевшем. Если же два потока могут получить доступ к одному и тому же адресу памяти. Как мы помним, это возможно в силу того, что потокам оперативная система не выделяет свою память, а дает доступ к памяти родительского процесса. И при этом эти потоки выполняются конкурентно, то это может вызвать первую основную проблему многозадачности – гонку или race condition. Состоянием гонки называется ситуация, когда два разных потока пытаются обратиться к одной и той же единице памяти, например, переменной, что вызывает неопределенное поведение впоследствии. Например, мы двумя разными потоками инкрементируем значение счетчика, но если наступит состояние гонки и два разных потока будут записывать одно и то же значение, то по итогу мы увеличим значение счетчика не на 2, как ожидалось, а только на 1.
Проблем с гонкой может быть много. В том числе, например, может произойти конфуз с garbage collector, который удаляет из памяти ненужные экземпляры объектов в Python. Для каждого объекта Python, например, целого числа, словаря или списка, подсчитывается, сколько объектов в данный момент его используют. Когда объект перестает быть кому-то нужным, счетчик ссылок на него уменьшается. Если счетчик ссылок обратился в 0, значит на объект никто не ссылается. Он никому не нужен. Логично, что его можно и удалить. Если два потока одновременно увеличивают счетчик ссылок, то может случиться так, что счетчик обнулится, хотя объект еще используется. И результатом станет крах приложения при попытке прочитать данные из освобожденной памяти. Вот самый простейший пример того, что такое гонка. Данный код, он будет постоянно запускать фасад function, которая будет принтить результат и обнулять счетчик. Счетчик у нас по умолчанию 0, у нас будет какое-то количество итераций, и будет какая-то функция. Это в данном случае просто сам sync_work. Она будет брать глобальный счетчик и определенное количество раз, то есть итер с количества раз, она будет добавлять к счетчику единицу. Вот эту вот функцию будут вызывать два потока, то есть один поток и второй. Мы их запускаем и ждем, пока они закончатся. И возвращаем результат. Это мы делаем постоянно, до сих пор, пока программа не будет остановлена. И давайте посмотрим. Вообще говоря, то есть наш каждый поток, он будет делать вот этот вот цикл 100 тысяч раз. Значит, что если у нас здесь мы добавляем 100 тысяч раз, в втором цикле, во втором потоке мы делаем то же самое еще 100 тысяч раз, получается, что у нас результат должен быть 200 тысяч. Но вот давайте посмотрим, какой будет результат на самом деле. И вот я останавливаю приложение, выкидывается мне keyboard interrupt. И смотрите, да, иногда, конечно, 200 тысяч, а иногда, например, 103 тысячи, иногда 196 тысяч, иногда 104 тысячи. То есть, видите, результат очень непостоянен. Почему? Потому что мы ловим гонки. Это и называется гонкой, потому что наша с вами переменная перезаписывается. То есть у нас один поток пытается записать новое значение переменной, и второй пытается записать, в итоге не записывается ни один. Ну или записывает оба, но записывает только единожды. Что и называется гонкой. Такой вот простейший пример, вы можете его, кстати, тоже повторить. И у меня вот для вас будет небольшое задание. Придумайте способ, как вот этот код, практически никак не изменив, постараться сделать так, чтобы гонок вообще не было. Вот такое домашнее задание, можно сказать. В комментариях напишите, как можно, не особо меняя этот код, избежать вообще гонок полностью. Чтобы противостоять этому, в Python был придуман механизм, названный глобальной блокировкой интерпретатора, или GIL, который заключается в том, что потоку не разрешено выполнять более одной команды байт-кода одновременно. Это означает, что даже если имеется несколько потоков на многоядерной машине, интерпретатор сможет в каждый момент исполнять только один поток, содержащий написанный на Python код. В мире, где процессоры имеют несколько ядер, это создает серьезную проблему для Python-разработчиков. Однако GIL можно не бояться в случае многопроцессных приложений, поскольку в таком случае у каждого процесса будет свой GIL. В Async.io, однако же, используется тот факт, что операции ввода-вывода освобождают GIL, что позволяет реализовать конкурентность даже в одном потоке. При работе с Async.io мы создаем объекты сопрограмм. Сопрограмму можно представлять себе как облегченный поток. Точно так же, как может быть несколько потоков, работающих одновременно и исполняющих разные операции ввода-вывода, так и может существовать много сопрограмм, работающих бок о бок. Ожидая завершения сопрограмм, занимающихся вводом-выводом, мы можем выполнять другой Python-код, получая таким образом конкурентность. Важно отметить, что Async.io не обходит GIL, мы по-прежнему ограничены ей. Однако, если имеется счетная задача, то для ее конкурентного выполнения все равно нужно заводить отдельный процесс, иначе производительность снизится. Ну а что такое сокет? Это низкоуровневая абстракция отправки и получения данных по сети. Сокеты поддерживают две основные операции – отправку и получение байтов. Мы записываем байты в сокет. Затем они передаются по адресу назначения, чаще всего на какой-то сервер. Отправив байты, мы ждем, пока сервер пришлет ответы в наш сокет. Когда байты окажутся в сокете, мы сможем прочитать результат. По умолчанию все сокеты блокирующие. Это значит, что на все время ожидания ответа от сервера приложение приостанавливается или блокируется. Следовательно, оно не может ничего делать, пока не придут данные с сервера, не произойдет ошибка или не случится тайм-аут. Это до боли похоже на синхронное однозадачное выполнение. Быть может, иногда это и полезно. Но чаще всего, особенно в веб-приложениях, нам не нужно, чтобы сокет блокировал все приложение.
Это называется проблемой блокирующего сокета. И на самом деле не только сокеты способны заблокировать наше приложение. Это лишь один из примеров. При работе с асинхронностью, мы позже это увидим, важно следить за тем, чтобы не возникало так называемых дедлоков. Чуть позже я расскажу о том, как их выследить и как предотвратить с помощью такой утилиты, как Concurrency Analysis. Сокеты могут работать и в неблокирующем режиме, когда мы просто начинаем операцию чтения или записи и забываем о ней, а сами занимаемся другими делами. Но позже операционная система уведомляет нас о том, что байты получены, и в этот момент мы можем уделить им внимание. Это позволяет приложению не ждать прихода байтов, а делать что-то полезное. Для реализации такой схемы применяются различные системы уведомления с помощью событий, разные в разных ОС. Библиотека Async абстрагирует различия между системами уведомления, а именно KQUE — это в FreeBSD macOS, ePUL — это в Linux и IOCP, естественно, Windows. Эти системы все, они просто наблюдают за неблокирующими сокетами. То есть какой-то список, и вот эти системы уведомления, они смотрят, есть ли какие-то новости там. И если так, то они уведомляют нас, когда с сокетом можно начинать работу. Именно они и лежат в основе модели конкурентности в Async.io. В этой модели имеется только один поток, он здесь нарисован слева, исполняющий Python-код. Встретив операцию ввода-вывода, интерпретатор передает ее на попечение системы уведомления, входящей в состав ОС. Совершив этот акт, поток Python волен исполнять другой код или открыть другие неблокирующие сокеты, о которых позаботится ОС. Но это еще не все магические секреты Async.io. Нам нужно также разобрать, что такое цикл событий. Цикл событий — сердце любого приложения Async.io. Этот паттерн проектирования встречается во многих системах и был придуман уже довольно давно. Мы создаем очередь, в которой хранится список событий или сообщений, а затем входим в бесконечный цикл, где обрабатываем сообщения по мере их поступления. В Async.io цикл событий управляет очередью задач, а не сообщений. Задача — это обертка вокруг сопрограммы. Сопрограмма может приостановить выполнение, встретив операцию ввода-вывода, и дать циклу событий возможность выполнить другие задачи, которые не ждут завершения ввода-вывода. Создавая цикл событий, мы создаем пустую очередь задач, а затем добавляем в эту очередь задачи для выполнения. На каждой итерации цикла проверяется, есть ли в очереди готовая задача, и если да, то она выполняется, пока не встретит операцию ввода-вывода. В этот момент задача приостанавливается, а мы просим операционную систему наблюдать за ее сокетами. Сами же тем временем переходим к следующей готовой задаче. На каждой итерации проверяется, завершилась ли какая-нибудь операция ввода-вывода. Если да, то ожидавшие ее завершения задачи пробуждаются, и им предоставляется возможность продолжить работу. Сопрограмму можно рассматривать как обычную функцию Python, но наделенную сверхспособностью приостанавливаться, встретив операцию, для выполнения которой нужно заметное время. По завершении такой длительной операции сопрограмму можно пробудить, после чего она продолжит выполнение. Пока приостановленная сопрограмма ждет завершения операции, мы можем выполнять другой код. Такое выполнение другого кода во время ожидания обеспечивает конкурентность внутри приложения. Можно также одновременно выполнять несколько длительных операций, что еще больше повышает производительность приложения. Для создания и приостановки сопрограммы нам придется использовать ключевые слова Python async и await. Слово async определяет функцию как сопрограмму, а await приостанавливает выполнение сопрограммы для передачи новой сопрограммы в цикл событий. Таким образом реализуется полноценная синхронность в Python. Одним из примеров асинхронного приложения может быть такая функция, которая засыпает на какое-то количество секунд с помощью встроенного в Python в библиотеке Async.io мы можем заснуть. И потом выполняет какую-то функцию, которую мы ей передали. Например, мы создаем функцию print_something. Она, кстати, обычная, не асинхронная, то есть это не сопрограмма. Она просто пишет что-то в консоль, например, hi. И мы вызываем эту функцию через 3 секунды. Давайте это посмотрим. И вот, пожалуйста, проходит 3 секунды. После запуска программы она отправляет нам hi и выключается. То есть при этом, когда мы запустили функцию delay, мы можем сделать новую функцию, назвать ее как-нибудь по-другому, def main, сделать тоже синхронный, и вместо delay вызывать не delay, а вызывать
вызвать main. Да, обычно так и делают. Обычно в async run передают не какую-то функцию, а именно вот какую-то такую вот запускную функцию. Delay у нас это карутина, поэтому ее нужно тоже заавейтить. Обратите внимание, что авейтить можно только в другой сопрограмме, да, то есть только, вот если мы запустим такой код, сопрограмма не может быть запущена в другой сопрограмме. Почему? Потому что когда под капотом наша асинхронность здесь работает как бы на генераторах. И await на самом деле в старых версиях Python выглядел никак иначе, как просто yield for. И вот видите, у нас появляется такой вот async-генератор, который возвращает, в данном случае мы можем взять вот так, который просто возвращает в более высокое приложение вот такую вот карутину. То есть какую-то сопрограмму для того, чтобы выполнить ее в следующей итерации цикла событий. По большому счету, на самом деле, цикл событий, он так и работает. Это просто у нас бесконечный for, и этот for постоянно получает новые задания через await. Вот. И поэтому каждая новая сопрограмма порождается другой сопрограммой. А первая сопрограмма, то есть начало, точка входа, это именно функция какая-то main, для которой мы делаем run. Но обратите внимание, что await, она останавливает нашу другую сопрограмму, да, поэтому если мы, допустим, вызовем здесь какой-нибудь другой код, например, else, то обратите внимание, что else не будет запринчено до тех пор, пока не будет завершена вот эта функция. Это очень важный момент, то есть так или иначе, await блокирует нашу сопрограмму. И, собственно, последнее, что я сегодня покажу вам в коде, это вот как раз-таки дедлоки. Это, скажем так, самый простейший пример дедлока, когда у нас две сопрограммы пытаются ожидать, пока завершится другая. И вот это вот самая простейшая ситуация. На самом деле, это вот, вы помните про блокирующий сокет, это один из вариантов. Это вот другой вариант. На самом деле, таких вариантов еще много, их можно много придумать, всякие дедлоки. Но вот в данном случае просто у нас две есть таски. Одна пытается ждать другую. То есть у нас есть task 1 и task 2. И они await друг друга. То есть ожидают завершения второй. Давайте посмотрим, как это будет выглядеть и как мы можем определить вот это вот deadlock с помощью такой функции, встроенной в PyCharm и, наверное, вообще в IDE от JetBrains, это concurrency diagram, или concurrency analysis. На самом деле это не единственный анализатор конкурентности, но это такой, который уже встроен в наш PyCharm, поэтому давайте по нему посмотрим. Я просто запускаю вот сюда, нажимаю сюда на старт, и здесь concurrency diagram for deadlock. Можно также через запускатор вот этот вот делать, в принципе, разницы никакой. Concurrency diagram, давайте посмотрим на результат. Здесь показывается, какой поток выполняется. Как видите, поток у нас один. Мы помним с вами, что асинхронность у нас работает в одном потоке. Вот. А вот асинхронность, тасков у нас две. В цикле событий у нас два задания, task 1 и task 2. И обратите внимание, что ни один из них не может закончиться. Вот я сейчас закончил принудительно, и видите, они все находятся в состоянии дедлока. Вообще говоря, здесь есть красненьким должен помещаться дедлок, но, к сожалению, ни один из анализаторов конкурентности не способен определить дедлок очень точно, поэтому, на самом деле, вот это вот можете даже не смотреть. Если вы видите, что вот есть два задания, которые почему-то не заканчиваются, то вы можете вот таким вот образом их определить. Здесь это, думаю, в принципе, понятно, как происходит. Здесь, наверное, анализатор использовать нет смысла, но в каких-то больших проектах вам это может очень сильно пригодится. Несмотря на тот выигрыш, который дает асинхронность, не стоит им злоупотреблять. Асинхронное программирование далеко не всегда приводит к ускорению программ, а иногда может даже замедлить. Одной из ключевых ошибок при работе с асинхронностью является ее использование в счетных задачах или CPU bound. Запомните,
Это не только не поможет, а еще и напротив, замедлит выполнение вашей программы. Асинхронность может дать прирост только при выполнении IO-bound задач, например, ожидание ответа в сокете. Может возникнуть соблазн использовать существующие библиотеки ввода-вывода, обернув их сопрограммами. Однако при этом возникнут те же проблемы, что для счетных операций. Эти API будут блокировать главный поток, поэтому, попытавшись выполнить блокирующий вызов API в сопрограмме, мы заблокируем сам поток цикла событий, а значит воспрепятствуем выполнению всех остальных сопрограмм задач. Примерами блокирующих API является библиотека requests или функция timesleep. Вообще любая функция, которая выполняет ввод-вывод, не являясь сопрограммой или занимает процессор длительными операциями, может считаться блокирующей. Подведем итог. Конкурентность – это абсолютно и точно очень важный и нужный элемент в построении высоконагруженных веб-приложений. Но с ней нужно уметь работать. Она может вам как помочь, так и наоборот очень сильно навредить. В клиентских приложениях конкурентность, как правило, не нужна. Поэтому не стоит ее пихать просто потому что. Асинхронность лишь один из вариантов организовать многозадачность, но обратите внимание, что реальный прирост скорости можно получить только при создании многозадачности в области I/O задач или IO-bound. Например, ожидая информацию от сокетов или от пользователей. В случае с вычислительной нагрузки, то есть CPU-bound, нужно взять многопроцессность или многопоточность, но это зависит от вашей конкретной задачи. Многопроцессность будет есть больше памяти и ресурсов, но в то же время избавит вас от многих проблем с GIL и гонками. Иногда многозадачность и вычислительная работа проще реализовать через потоки, но будьте готовы к встрече с GIL и необходимостью правильно проектировать ваше приложение. В общем, это огромная тема. Моей задачей было просто рассказать о ней и дать вам хотя бы начальное представление об этом всем. Теперь уже дело за вами. Я могу порекомендовать вам прочитать книгу Мартина Фаулера «Async и конкурентное программирование на Python». Это в настоящий момент наиболее свежая и всеобъемлющая работа по конкурентности в Python. Данное видео было сделано в том числе на ее основе. А я на этом заканчиваю. Всем спасибо за просмотр и всем пока.